Я вижу двух реально проходных кандидатов от оппозиции. Это, безусловно, Клычко, это Андрей Ильенко. У них сейчас разные стартовые позиции. Клычко в разы превосходит Ильенко по количеству, по своему рейтингу, у него стопроцентная узнаваемость. Но у Ильенко большой потенциал. За ним стоит свобода, а это очень хороший мобилизационный ресурс и очень хорошая организация. Выборы 2012 года показали, что они могут защищать интересы на участках своих. Поэтому, если Лучко вдруг по какой-то из причин, ну, может, в принципе, это даже будет сейчас рассмотреть, не выставит свою кандидатуру, то у оппозиции есть серьезные все равно шансы на победу. Несмотря на то, что власть победу просто так не отдаст, и тут я тоже согласен абсолютно с Тарасом. Ну, Батьковщина и фронт ЗМИ не имеют своих проходных кандидатов. Всех кандидатов, которых они могут предложить, это все-таки, знаете, это, я бы так сравнил с граблями Турчинова. Турчинов однажды попытался пойти пойти не согласованно, пойти самостоятельно. Мы знаем, к чему это все привело. Мы обсудим это. Я уверен, мы обсудим. Касательно Клычка. Захочет ли он идти? Ну да, очень часто мы слышим мнение, что Клычко перерос свой статус претендента на мэрское кресло, и третий раз он может от этого отказаться. На мой взгляд, маловероятно, по той причине, что это хорошая стартовая площадка для президента, во-первых, потому что получить электорат, получить огромнейший электорат, 2 миллиона избирателей Киева все будут апеллировать именно двумя миллионами, не миллионам, которые дойдет до участков, а именно двумя, ему не помешает. Ну и второй момент, который также, скорее всего, Клычко под... сподвинет на... Баллотирование – это возможность вернуть в себе прежние полномочия. Полномочия Мельченко, полномочия Черновецкого. Это элементарный референдум плюс э, апеллирование к международным институциям, которые все-таки поддержат э, его как э, хранителя, человека, который возрождает, который защищает, стоит настороже интересов территориально, территориальной громады, интересов местного самоуправления.